сюда, они тебя покусают. Боже, мне свисток сломался. Будешь? Привет! Привет! Лизь, давай еще что-нибудь. Ой, не-не-не, я стою испугала. Сейчас она возьмет морковку. Не хочет, она не берет. Хлеба нема ни у кого? Хлеб вон лежит, кусок, возьмите. Несите, вот там вот на берегу. Привет, моя сладкая, привет. Кто ты? Как тебя зовут? Ой, какой хлеб тебе красивый. И хлеба не... Она к веночку плывет. Венок есть. Гляньте, венок наш. О, молодець. Дякую. Смотри, какой хлеб там. Мені, до речі, здається, що вони погано бачать. Тому що прям... Ні, просто треба давати прямо, щоб бачила. Она нюхана не знает. О. Хлебушек, смотри, ой, как вкусно. Вот умница. Ми будемо мочити його, дивіться. Щоб розкусити. Та в неї так зуби прилічні. Вона любить, А так. ну, щоб чисто було. Пам'ятаю, Молодці, така не дівчата, мала. на систелі, молодці. Костя пакет. Ні, ми не беремо, не вкусно. Ой, какая зайка. Слушайте, представляете, какая ручная. На свист пришла. Ай, ты умница. Ну, так як усе ще. Угу. Красавица. Кушала, как кушала. Морковка, он валяется там на дне. Вона, напевно, Плывает найкраще хлеб, лови хлеб. Плывает хлеб, сейчас потеряется. Ничего, сейчас она его догонит. Лапочками держала его. Вот красавица. Живет и тут в этом озере красивизно. Леша, у тебя там еще морковка лежит. Потеряла кусочек.